добавлю по поводу страйков я единственный наверное, представитель здесь русскоязычного региона два, два. <laughs> смотрите по поводу бывших вот которые проводили там ну на самом деле не забастовки а акции протеста тогда проводили под, по инициативе профсоюза который тоже кстати был создан снизу это как раз и говорило о том что пошла волна уже снизу когда низы не хотят но верхи еще не понимали чего низы не хотят поэтому приходилось выступать в чем проблема была Проблема была, что э, законодательство, существующее по нынешний момент, оно все еще пришло к Советского Союза, к нам и лицензирование в том числе. Э, что получалось? Чиновник левой рукой выдавал дозвольные документы, правый уже забирал его сразу же. То есть говорили таксисту, легализуйся, и тут же его убивали на корню. Какой дурак пойдет на это? Ну пошел один раз на на грабли, больше не легализуется. Сейчас ситуация пока еще не поменялась. Насчет противоречий. Конечно, они существуют. Это тоже наследие советского прошлого. Потому что у нас, видите ли, функции аи распределены четко, а вот функции и налоговая инспекции? Налоговая инспекция имеет право проверять субъекта при предпринимательской деятельности, а я не субъект, и за этим спрятался. Транспортная инспекция имеет право проверять лицензиата, а я не лицензиат, и за этим спрятался. Надо этому положить конец. Да, может быть беспредельно. Но смотрите, на самом деле в Украине сегодня сформировались, и сегодняшняя организация народилась очередная, я думаю, достаточно, достаточно сильно будет, они не дадут чиновнику уже перегнуть палку в свою сторону. Мы видели, что с маршрутками творилось да, в начальный период. Сейчас более или менее устаканилось. У нас газели ржавые ставили вместо Мерседесов, спринтеров. Да? Мы же ездим, все смотрим, видим, что происходит. Это чиновник за взятку делал. В такси мы такого не допустим. Так не будет действительно пора уже приходить к цивилизованным формам общения. Вы как потребители, мы как потребители, мы же не делаем разницы. Нам сказали там, вот элит такси, мы видим сейчас по монитору, а попробуйте на улице его отличить от другого. Не элит такси тоже размалеванного. Как говорит э, Евгений червоненко что приехал откуда-то с депрессивного региона. Да, это мы виноваты. Депрессивный регион – это наша проблема. Э, в целом я имею в виду и правительство, да и всего государства. Но э, все-таки есть, наверное, разница. Такси э, районного центра и такси Киева. Хочу, кстати, воспользоваться случаем и похвастаться своим регионом. У нас в Донецке 90% таксометров работает, извините. ни один регион в стране такого не достиг. И у нас тут нет проблем вот этих вот виртуальных липовых диспетчерских, хотя угроза висит. И на Донецком в том числе. Что творится в Киеве, это просто невообразимо. Я вот сижу и тихо завидую сам себе, слушаю <существует> <существует> ситуацию в <существует> Сирии.